ищу человека, чтобы было легко с ним и просто. Я ищу человека, чтобы был он такой же, как я, как нехитрая песенка, как нехитрая песня моя. Мне уже скоро 30, но порою мне снится ночами, что лечу я, как птица, и что нет ни тревог, ни печали, только небо искрится, и два сильных крыла вожака, и слепые, как счастье, и слепые плывут облака. Но откликнись скорее, по каким ты шагаешь дорогам. Может быть, я согрею твой ночлег и седые тревоги. Позови, я сумею целый мир отшагать за тобой, чтобы ты называл меня тихо женой. По каким ты шагаешь дорога. Песню композитора Александра Флерковского на слова Эльмиры Уразбаевой «Я ищу человека» исполнила Вероника Круглова. Вам, наверное, знакома эта певица по ее песням. Это песни композитора Аркадия Островского «Будет солнце или буря», «Город спит». Песня Оскара Фельдсмана, которая называется «Ничего не вижу, ничего не слышу, никому ничего не скажу». Но Вероника Круглова не всегда была певицей. Несколько лет тому назад она работала в театре. И вот ей, как драматической актрисе, сейчас больше нравится исполнять песни сюжетные, то есть те, в которых есть завязка, кульминация и развязка. Не так ли? Это не только мне нравится. Я знаю очень много исполнителей, которые предпочитают песни сюжетные таким, простеньким, пустым песенкам. Сейчас такое время, что зритель от нас требует прежде всего содержания в песнях. И когда мы приходим к композиторам, к поэтам и просим у них песен, то они уже просто не знают, что делать. Говорят, каждый из вас требует сюжетных песен. Где набраться столько сюжетов? Я, наверное, не совсем правильно выразился. Дело в том, что вполне естественно, что песня сюжетная, она всегда выиграет в соревновании с песней бессюжетной. Но ведь есть песни, их можно назвать, пожалуй, песней, с подтекстом. Это песни, в которых есть мысль, пусть не очень большая, пусть не очень глубокая, но какая-то есть человеческая мысль, которая очень трогает и близка, поэтому песня становится каждому. Конечно, вот у меня есть песня в репертуаре, которая не с замысловатым текстом, и мелодия такая, написанная в русском плане. Но эта песня очень приятная, милая песня, и в ней я нахожу что-то теплое именно как исполнитель. Это песня композитора Жарковского на стихи поэта Дмитрия Седых «Месяц-месяц». Сияет месяц в вышине, и от него светло, как днем, а мы с дружком сидим вдвоем, и льнет любимый мой ко мне, а сердце тук-тук-тук
светло, а сердце тух-тух-тух, тух-тух, как бьется слышно. Ах, месяц, месяц, ах, месяц, месяц, ты третий лишний. Хоть набежали в облака, погас на миг несносный свет, так вот поди ж ты, нет, как нет, ни облаков, ни ветерка. А сердце тух-тух-тух, как бьется слышно. Ах, месяц, месяц, ах, месяц, месяц, ты третий лишний. Ах, месяц, месяц, ах, месяц, месяц, ты третий лишний. Что же получается? Песенка незамысловатая, мелодия приятная, слова веселые, всем она нравится и все ее поют. Вот, например, эту песню я слышал уже в исполнении квартета советской песни. Вот хорошо ли это, что одну и ту же песню поют все исполнители? Ну, это довольно сложный вопрос. Хорошо это или плохо? Я не знаю, как ответить даже на него. Я беру песню, которая мне нравится. Вне зависимости от того, звучала она в чьем-то исполнении или нет. И я пытаюсь ее спеть так, как я ее чувствую, как я ее себе представляю. А уж получается это или нет, это должны, наверное, судить зрители. Ну хорошо, вот зрители судят иногда тоже по-разному. Вот очень часто певцы или певицы, возвращаясь из гастрольных поездок, сетуют на то, что они попадают порой в затруднительные положения. Ну вот, скажем, за время их отсутствия появилась в Москве или в Ленинграде новая песня. Ее утром исполнили по радио, и ее уже слышала вся страна. И вечером на сцену летят записки: просим исполнить такую-то новую песню. А певица не только не знает этой песни, не только не знает ее слов, мелодии, даже не знает, как она называется. Да, это часто случается. Понимаете, очень приятно получать такие записки, когда приходит записка с просьбой исполнить песню из твоего репертуара. А когда вдруг приходит песня, то есть, простите, записка, где просят исполнить песню, которую поет другая певица, то это, ну, немножко обидно. Значит, выходит, что зрителям, в принципе, все равно, кто поет, а исполнителям нет, да? Нет, ну вы понимаете, здесь сказывается, наверное, любовь зрителя к песне вообще. Но, конечно, как исполнителю, мне и другим, наверное, всем приятно, когда чувствуется любовь зрителя не только к песне, но и к исполнению этой песни у данного исполнителя. Еще одна деталь. Ведь есть песни, которые просто противопоказаны отдельным исполнителям. Ну, не только по содержанию, но и по их творческим данным. То есть по тембру голоса, по манере петь. Ну, скажем, если певица такая лирическая, интимного такого лирического плана, то, наверное, ей не очень будут удаваться песни маршеобразные, ритмовые. Но это нужно, наверное, выбирать уже репертуар сообразно своих возможностей. Хотя, в общем, пробовать, экспериментировать разрешается, пожалуйста, сколько угодно. Вот я взяла песню, которая, наверное, не подходит мне, но которая, я не могу даже сказать чем, но она близка мне, как актрисе. Хотя это песня мужская. Что это за песня? Эта песню написала Тамара Маркова на стихи Игоря Кохановского. Называется она «Бабье лето». Клены выкрасили город колдовским каким-то цветом. Это снова бабье лето, что так быстро тают листья. Ничего мне не понятно, я ловлю, как эти листья, наши даты. Я ловлю, как эти листья, наши даты. Я забыл, когда был дома, спутал ночи и рассвет.
ах мой омут, бабье лето, я кружу напропалую, самый ветреный из женщин, я давно искал такую, и не больше, и не меньше. Только вот тревожно маме, что меня ночами нету, что опять меня обманет бабье лето, кляды выкрасили город колдовским каким-то цветом. Это снова бабье лето, это снова бабье лето, выкрасили город колдовским каким-то цветом, и меня вот закружило бабье лето, и меня вот закружило бабье лето, бабье лето. Вероника, у меня всего один вопрос и одна просьба. Да, Просьба очень простая. Назвать музыкантов, которые принимали участие в нашей сегодняшней передаче. Ну, я это делаю с удовольствием. Это музыканты, с которыми мы постоянно работаем. За барабаном сидит Геннадий Скворцов. На контрабасе играет Франц Полушкин. И руководит этим маленьким ансамблем Александр Сицкер. Вопрос еще проще. Как называется песня, которую ты исполнишь в заключении нашей передачи? Это песня композитора Владимира Чернышова «Кончился день». Кончился день, кончился день, кончился день, и опять ночь на землю упала. Смотрит луна на влюбленные пары, и тишину вновь до утра стерегут фонари. Смотрит луна на влюбленные пары, и тишину вновь до утра стерегут фонари. Как угадать? Как угадать, как узнать в мире лунного чуда? Может стать это первое чувство доброй судьбой, главной судьбой, что приходит навек. Может стать это первое чувство доброй судьбой, главной судьбой, что приходит навек. Это для вас, только для вас, только для тех, кто сейчас ждет от сердца ответа. Спят города на земле до рассвета, и тишину ночь напролет стерегут фонари. А
Итак, мы с вами посмотрели телевизионную съемку 1967 года с Вероникой Кругловой. Однако, здравствуйте. Как вы уже поняли, сегодня у нас пластиночка с песнями Вероники Кругловой. Но об этом потом. Вероника Круглова – популярная советская певица, которая исполнила знаменитый хит «Ничего не вижу, ничего не слышу». Эстрадная красавица запомнилась своим кумиром не только благодаря своей артистичности, но также за то, что она побывала замужем за двумя самыми популярными мужчинами СССР – Иосифом Кобзоном и Вадимом Муллерманом. Я люблю бродить одна по аллеям полным звездного огня. Я своих забот полна. Вы, влюбленные, не прячьтесь от меня. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. Вижу радость и беду, даже слышу, как сердца стучат в груди. Кто-то шепчет, завтра жду, кто-то шепчет, ненавижу, уходи. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. А самой мне все равно, если кто-то ждет вечернюю пору. Пусть один зовет в кино или просит погулять меня другой. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. Вдруг ударила гроза, когда ты сказал негромкие слова, заглянул в мои глаза, и от счастья закружилась голова. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. Ничего не вижу, ничего не знаю, ничего не слышу, ничего никому не скажу. Не скажу, не скажу, не скажу, ничего никому не скажу. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. Вероника Петровна Круглова родилась в Сталинграде в 1940 году. В военные годы девочка с матерью оставили родной город и переехали в Уфу. После многочисленных военных сражений семья Кругловых остались без крыши над головой, их дом в Сталинграде превратился в руины. Уфа стала временным пристанищем будущей певицы. Спустя некоторое время девочка с мамой отправились в Саратов, где жили родственники ее отца. Вероника Круглова хорошо училась в школе. Кроме школы, девочка посещала театральную студию при Саратовском театре юного зрителя. Юная Круглова делала успехи и на сцене. Однако карьера актрисы не сложилась. Девушка влюбилась в конферансье Кирилловского. Вскоре они поженились и стали работать вместе, в городской филармонии. Попав на новое место работы, Круглова решила и здесь проявить себя в лучшем свете. Вероника показала всем, как умеет владеть своим голосом, после чего девушку буквально засыпали предложениями о выступлении на концертах.
Начало карьеры Кругловой совпало с ее браком с Виленом Кирилловским. По словам певицы, ее первый муж был стройным, высоким и красивым мужчиной. Он обладал какой-то удивительной харизмой. На заре отношений их брак можно было назвать успешным, молодые практически все время проводили вместе. Однако любовная идиллия растаяла, как только супруги переехали в Ленинград. Здесь каждому из них предложили перейти работать в Ленконцерт. Вероника отказалась работать без любимого, а Кирилловский принял предложение. Кирилловский ушел тихо и спокойно. Свое решение он аргументировал следующими словами в адрес супруги: «Ты еще слишком молода и многого не понимаешь в супружеской жизни». После этого признания мужчина молча собрал чемоданы и ушел от Кругловой. Круглова вернулась в Саратов. Однако через несколько месяцев от Кирилловского пришло письмо, в котором он раскаивался в своем поступке и просил Веронику вернуться к нему. Девушку отговаривали от этого все друзья, однако что-то подсказывало девичьей душе, что у Вилена действительно остались к ней чувства. И Круглова снова едет в Ленинград. После возвращения в Ленинград у Кругловой начался новый карьерный виток, девушка выиграла престижный творческий конкурс. Победа в нем открыла перед певицей новые перспективы, ее стали приглашать работать в знаменитых коллективах. Ее первым местом работы после конкурса стал знаменитый ВИА Павла Рудакова. В течение 2 лет Круглова была солисткой группы, но вскоре она покинула коллектив и перешла работать в оркестр Олега Лундстрёма. Возврат к Кирилловскому нельзя назвать удачным, через некоторое время пара все-таки распалась. Вскоре после разрыва отношений с Кирилловским, Вероника Круглова познакомилась с Иосифом Кобзоном. В это время певица стремительно набирала популярность, ее хиты стали узнаваемыми, а на концертах собиралось все больше поклонников. Роман с Кобзоном был красивым, цветы, романтические вечера, вскоре Вероника и Иосиф стали жить вместе. В начале своей семейной жизни они снимали крохотную комнатку. Кобзон прикладывал все усилия, чтобы зацепиться в Москве, но работник Моссовета отказал ему в получении прописки, резко ответив на его просьбу: «Живите у себя в Днепропетровске». В своих интервью Круглова не раз вспоминала, что в тот вечер, когда они познакомились с Кобзоном, он поступил подло, украв у нее ноты одной из песен. Веронике никогда не нравился Иосиф, но ухаживал он слишком настойчиво, и однажды Вероника сдалась и согласилась стать его женой. Через несколько месяцев Вероника забеременела. Однако через некоторое время у Кругловой случился выкидыш. Личная жизнь с Кобзоном не складывались, тяжелые жилищные условия и настойчивый нрав супруга слишком давили на женщину. Молодые часто ругались. Немаловажную роль в этом сыграла свекровь Вероники, своенравная и упрямая женщина, под влиянием которой находился молодой Иосиф. Через 3 года беспросветных скандалов и ругани супруги приняли решение развестись. Вероника Круглова очень болезненно переживала разрыв с Кобзоном. Несмотря на отсутствие чувств, она чувствовала какую-то ответственность за их брак. Именно в это время певица стала блекнуть на сцене, жизнь в постоянном стрессе, потеря мужа и ребенка негативно сказалась на ее творчестве. Круглова еле находила в себе силы выходить на сцену и Совершенно перестала выкладываться. в эти непростые времена певицу поддерживал ее давний друг, Вадим Мулерман. Обыкновенные дружеские вечера с Вадимом постепенно стали приобретать все более интимный характер. Вскоре Вероника и Вадим стали встречаться, а через некоторое время Мулерман сделал Кругловой предложение. Впоследствии, этот брак Круглова назовет самым удачным и душевным в ее биографии. Вероника и Вадим прожили вместе 20 долгих и счастливых лет. В браке у них родилась дочь Ксения. Отправившись на очередные заграничные гастроли, Мулерман принял решение остаться жить в США. Он сделал жене и дочери визу, и вскоре они переехали жить за океан. Там Круглова встретила своего 4-го супруга. Им оказался Игорь Докторович, баскетбольный судья, который родился и вырос в Одессе. Круглова и Докторович по сей день живут вместе в Америке, и уже практически считают ее своей второй родиной.
Вот такой вот даже неполный рассказик. Что тут скажешь? Вадим Мулерман сделал ей визу, помог получить гражданство, и за это она его отблагодарила разводом. Все как всегда. Ну, к каким-то вот бегункам у меня отношение всегда было двоякое, а особенно сегодня. Ну, Бог ей судья. А вам, товарищи зрители, хочу предложить бонус из 3 песен раннего творчества Вероники Кругловой. Давайте посмотрим. Вот и стали вы надо взрослеть, и пора настает. Мы сегодня своих голубей провожаем прощальный полет. Пусть лета летят, и нигде не встречают преград. Что же так затуманилась круг, синева наших глаз? Это выпорхнут прямо из рук, годы тех, кто уходит от нас. Пусть летят, и уже не вернутся назад. Мы выходим в дорогу вдвоем, и заря все ясней, и как память о детстве своем тихо крутится пух голубой. Пусть летят, словно в зимние дни снегопад. Наступай, наше завтра скорей, распахнись небосвод. Мы гоняли вчера голубей, завтра спутников пустим в полет. Пусть летят, и нигде не встречают преград. Возможно, что где-то на улочке
день начать мы рады, и в жару, и в холода. Если трудно, если надо, мы с тобою скажем «да». Будет солнце или буря, мы с тобою навсегда. Да, будет солнце или буря, мы с тобою навсегда. На земле дорог без счета, встреч немало на пути. Мне всегда искать чего-то, ждать чего-то впереди. Будет солнце или буря, мы с тобою навсегда. Да, будет солнце или буря, мы с тобою навсегда. Очень добрыми глазами ты глядишь издалека, над полями, над горами. Вот тебе моя рука. Будет солнце или буря, мы с тобою навсегда. Да, будет солнце или буря, мы с тобою навсегда. Будет солнце или буря, мы с тобою навсегда. Да, будет солнце или буря, мы с тобою навсегда. Да. И все-таки даже, может быть, и не самые яркие старые песни послушать бывает вполне приятно. Вот, подыскивая материал, я наткнулся, например, на отцветненную версию «Ничего не вижу». Давайте посмотрим. Я люблю бродить одна по аллеям полным звездного огня. Я своих забот полна. Вы, влюбленные, не прячьтесь от меня. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. Вижу радость и беду, даже слышу, как сердца стучат в груди. Кто-то шепчет, завтра жду, кто-то шепчет, ненавижу, уходи. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. А самой мне все равно, если кто-то ждет вечернюю порой. Пусть один зовет в кино или просит погулять меня другой. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. Вдруг ударила гроза, это ты сказал негромкие слова, заглянул в мои глаза, и от счастья закружилась голова. Ничего не вижу, ничего не
Ничего не вижу, ничего не слышу, ничего не знаю, ничего никому не скажу. Оцветнение, как мы с вами видим, было не совсем удачное, но тем не менее приятно посмотреть. А перед тем, как перейти к пластинке, пожалуй, еще немного, еще чуть-чуть Вероники Кругловой в дуэте с Вадимом Муллерманом. А чуть-чуть, как известно, не считается. Я тебя теперь так редко вижу. Что и говорить, мы стали старше. В детстве были мы чуть-чуть поближе. Стали мы теперь чуть-чуть подальше. А чуть-чуть, а чуть-чуть, а чуть-чуть не считается. Сложный, непонятный, странный случай. Может быть, ты мне совсем не нужен. Просто мне с тобой чуть-чуть получше. Просто без тебя чуть-чуть похуже. А чуть-чуть, а чуть-чуть, а чуть-чуть не считается. Я привык молчать при встрече нашей, а пора сказать чуть-чуть побольше. Хочешь, я приду чуть-чуть пораньше или не уйду чуть-чуть подольше? А чуть-чуть, а чуть-чуть, а чуть-чуть не считается. Ты не сомневайся, между прочим, я тебя и так услышу. Скажешь, ты люблю чуть-чуть погромче, или скажешь ты чуть-чуть потише. А чуть-чуть, а чуть-чуть, а чуть-чуть не считается. А чуть-чуть, а чуть-чуть, а чуть-чуть не считается. Итак, сегодня у нас пластиночка с Вероникой Кругловой, песни «Снежный человек» и «Тревожный стук». На первой стороне Вероника Круглова исполняет песню Эдди Рознера на стихи Михаила Плецковского «Снежный человек». А на второй стороне песня Евгения Птичкина на стихи Анатолия Горохова «Тревожный стук» в сопровождении инструментального ансамбля. Вокзальный колокол опять звенит, гудки прощальные летят в зенит. Сквозь паровозный дым видны глаза твои, глаза твои. Ты закружился в суматохе дел, поговорить со мною не успел. А я готова хоть на край земли помчаться вслед, лишь позови, с тобой нет сладу никак. Ты не изменишься, наверное, вовек, неуловимый мой любимый дикарь, снежный человек. Потом вернешься на денек-другой, насквозь пропавший смоляной тайгой, и будет некогда тебе опять люблю сказать, люблю сказать. Ты длинных писем не пришлешь с пути, не догадаешься шепнуть прости.
Но так мне хочется взглянуть в глаза твои, глаза, в глаза твои. Ты мне с Таймыра телеграмму шлёшь, мол, всё в порядке, ничего, живёшь. Я готова хоть на край земли помчаться вслед, лишь позови, а ты летишь в облака, плывёшь ты в северных медлительных рек, неуловимый мой любимый дикарь, снежный человек. Худой небритый, словно черномор, ты вновь заявишься в наш старый двор, и будет некогда тебе опять люблю сказать, люблю сказать. Ты словно черномор, ты вновь заявишься в наш старый двор, и будет некогда тебе опять люблю сказать, люблю сказать, люблю. Ночь промокла сплошь, шумит листва в ночи. Дождь, холодный дождь в мое окно стучит. Я не сплю опять, притихла мгла вокруг. Ждать, опять мне ждать часов тревожен стук. Верный стук. Но когда придешь, я не скажу, ждала. Пусть я жду, так что ж, ведь у тебя дела. Дни в года слились, и пусть мне трудно ждать. В дождь, в метельный свист я буду ждать опять, как ждала. Стук, тревожный стук, тревожный стук в груди. Дождь и мгла вокруг, а ты опять в пути. Стук, тревожный стук, тревожный стук, тревожный стук. Прежде чем закончить это видео, хочу отметить по-прежнему низкую активность зрителей и подписчиков на уровне
статистической погрешности, стремящуюся к нулю. Но это так, к слову. А в следующий раз мы с вами услышим... До следующего раза.